вместе посмотреть. Значит, пойдем посмотрим фотографии. Опа-опа, как это давно было. Да, давно. Я отсюда вижу. Откуда видишь? Знаешь, где здесь Ника? Где? В капусте! В капусте? Животик ему сидит. Конечно, в капусте, знаю! Ножками шевелит, ну. Я знаю, где я. Как мне раз расписываются. Мама, папа. Наши свидетели. Мне рассказывали, как ты сказал маме, что я капусте. Да, ты что? Хорошие игрушки, да? Да, хорошие игрушки. А главное, подходящие друг другу. Говорят же, есть такая примета, что жених мой, дружка, с подружкой должен... поближе познакомиться. Да, они, поближе познакомились, да. И впоследствии, да, говорят, если была такая примета свадьбы, что дружка, подружка потом выходят замуж. Да. И как удачно? Ну, как история говорит. Да, скорее всего, удачно. Ну, завтра, наверное, будет то же самое, только цветочки будут другими, да? Махнемся, не глядя, костюмчиками, да? Да, мы можем на их место встать, на самом деле. Тоже неплохо будем смотреться. А можно разве? Ну, вообще, женатым-то нельзя, наверное. Всем привет. Большой-большой. Оля, Паша. Это видео для вас. Накануне нашей свадьбы мы хотели сделать вам небольшой сюрприз. И записать небольшой фильм, в котором рассказываем мы о вас, как у вас все начиналось, и сейчас вы вступаете в осознанные уже отношения. Мы хотим сказать, что вы большие молодцы, что решились на этот шаг. Конечно, был долгий путь к этому, ко всему, но заканчивается все приятным событием. Дорогая моя сестра, хочу сказать, что ты мой самый родной человек, который мне близок очень. Были у нас с тобой разногласия, но это было давно. С возрастом я стала понимать, что ты мой самый единственный близкий человек, с которым я могу разделить все. И радость, и печали. Поэтому хочу, чтобы ты была счастлива. Всегда улыбалась. И никогда не унывала. И всегда знала, что я рядом с тобой. Поддержу тебя в любых твоих начинаниях. Я очень горда, что у меня есть такая сестра, как ты. Люблю тебя очень. Смотри, не плачь. Всем пока. Меня всегда родной называешь, со мною хочешь ты все разделить. И ничего от меня не скрываешь, за тебя мое сердце болит. Мне человека нужнее и ближе, твой образ я сохраняю в себе. Твою печаль самой первой увижу, знала б ты, как люблю я твой смех.
Сестра моя, твоя любовь со мною. Сестра моя, ты очень мне нужна. Зная от всех бед, тебя укрою. На свете у меня лишь ты одна. Разговора не скрасишь, и подаешь мне достойный пример. Меня с собой в свой мир забираешь, лечишь раны от многих потерь. Твоя дружба всегда дорожила, и все, что есть, отдаю я тебе. Я знаю, лучшего ты заслужила, говорю я спасибо судьбе. Сестра моя, твоя любовь со мною, сестра моя, ты очень мне нужна. Ты, зная от всех бед, тебя укрою. На свете у меня лишь ты одна. Люблю тебя.